учителя, да, 1 октября? Или нет? Я знаю, что в начале что-то октября день учителя. Ну, не 1-го, 4-го может. Так, ну что? Село Балки, Запорожская область. Едем, как всегда. Гена едет к маме. Сегодня он быстро должен, да, Ген? Да? Или нет? Примерно. Ну ты ж никуда, только к маме, в магазин, на базар и все, да? По идее. Ну, сегодня он быстро, так что он мне даже говорил, не едь сегодня никуда, что я там на полчаса. Но на полчаса все равно, говорю, я хоть с угольком побуду. Хоть что-то, ну сделаю за полчаса. Но все равно надо побыть на даче, а как же? Так, вот такие вот дела. Так что мы едем опять по своему маршруту. Только сегодня быстро. У нас дома много работы. Дома много работы. Да, муж? Наверное. Наверное. У кого-то, наверное. Сегодня тепло. 24 градуса тепла. А ночью 13 градусов тепла. Так что у нас теплынь. Погода супер, он ни ветерка нет. А сегодня так хорошо. Так, мои хорошие, там Елена передавала из Сибири нам привет. Елене из Сибири привет. Вот так. Елена, в Сибирь вам привет. Идет, жалуется. Видали, встретил. Да. И Гену смотрит. Он вообще Гену больше любит. Гена чаще бывает. Идем, мой зайчик, идем. Все, идем. Как же я тебя не повидаю. Видите, какая тыковка. Тут тыквы, ой-ой-ой. Нам надо тоже с прицепом ехать уже, собирать тыкву. Идем, мой красавчик, мой золотой. Он уже дубочки начинают, видите. А эти сохнут, что они стоят без воды. Цветы сохнут, мои хорошие. Так, ну все. Там тоже, видите, покосили люди. Так, ну все, иду я сейчас тут убираться. Че, успею где хоть немножко. Ну, тут мне уже чуть-чуть осталось до забора. Видите? До забора мне совсем чуть-чуть. Приехал Гена, я почти ничего не успела, конечно. Но я нарвала петрушки, собрала яблочки, помидорки. Немножечко там красненьких. Так, все. Мужички мои. Так, мои хорошие. Вот только то, что я успела. Видите, тут уже все уже до забора сделала. Вот. А до конца не успела. У меня мешка не хватило. Я полностью мешок, вот тут столько зарослей, порослей было. Поэтому мешок заполнила и все. А вот это говно еще осталось. Видите? На этой стороне говяжка. Тут я уже убралась. А тут вот такая говяжка. Так, ну все. Потому что вишня, она ж страшно разрастается. Так, ну все, мы едем. Сейчас заеду в магазин. Так, ну все. Едем. Заехала в магазин. Пресервочку и печенечка всякого, халва. Сынуля едет. Всякую бяку взяла. Так
Сегодня я как барыня заезжаю, то обычно открываю, бегу открывать. Так, мужа купил майонез. Так, а что тут? Не написано сколько процентов. 50%, да? Да. Я люблю 67. Не было такого. Так, Зато большой. петрушечки 750. Ну, А я брала, помнишь, на 1,5, по-моему, даже. сейчас таких нет. Я раньше брала огромный, вообще большущий. 1,5, по-моему. Меньше литра не брала раньше никогда. А сейчас таких, по-моему, и нет где. А, раньше ведерки были по 1,5 литра. Ведерко брали. Фу. Вот такая пресерва. Горбуша. Так захотела, как увидела, думаю, господи, берешь раз в 100 лет. Вот такой с сгущеночкой эклеры, печенечко такое вот. И халва с орешками. Но это нам на один зуб, конечно, всем. Король Ричард. И лапки сразу. Раз. Ага. Да. О. Так, а что там глазик? Нормально у тебя? Король лежит на троне. На троне лежит. Не сидит, а лежит. Куда собрался? Вот это да! Ты посмотри, как на него телефон подействовал. Так, поела эту горбушу. Ну, и что ты? А, запахи, да? Не, со стола не надо давать, папа ему. Со стола нельзя. Потом другое дело. А то потом будет попрошайничать. Да он запах услышал, очень вкусно. Опа, опа, о. Вкусно, но я люблю все равно больше селедку. Не знаю почему. Да, Ген? Или селедка лучше, или это? Ну, это на любителя. Ну да, но это на любителя. Все мы тут конечно. на любителя. Конечно. Просто я или привыкла к селедке, уже Да, вкус привыкла. селедки. Привычка, что я ее первый раз вот ела. Я не ела никогда горбушу вот так. Ох, вот так. Папа там что-то гремит. О. Такое солнце, ничего не видно. Ничего не видно. Опа, белочка сидит, видите? Сидит там, отдыхает, главное, под веточкой. Сидит там, загорает. Кукла. Ой. Помощник. И сидит, тошнит. Что ты там орешь? Тошнотик. Тронь такой посмотрел. Что-то где-то все. Звуки странные. Ой.
на лестницу подпорку сделал. Видите? Подпорку. Вот она, как лезешь, она же сгинается вся. Так, ну что тут у меня? Рожки варю. Рожки. Так, наверное, уже все, сварились. Я так думаю. Чтоб не переварить их. И не поджарить. Сейчас буду промывать. Здесь наметила еще тортик делать. У меня столько кисляка там насобиралось в холодильнике. А он на кисляке. Сварился. Сварились рожки. Сейчас буду промывать. Все. Не идет у Трони работа, что-то то сидит, то там лазит, оно не знаю. Он одну эту штучку будет делать год. Одну штучку будет год делать. Что самое интересное, я ничего не могу у него спросить. Он сразу психует и говорит, тебе оно надо. И все. Ничего я у него спросить не могу. Тебе оно надо. Иди делай сама. И весь сказ. Такой характер. Никогда не объяснит, никогда ничего не... Абсолютно. Что он делать даже не собирается. Вот спроси у него, что ты будешь делать сейчас? Ничего. И все любит сам делать. Никого не звать. Так, все. В общем, сварила тушенку, рожки с тушенкой. Так, это котам сразу дам. Скоро уже Ричарда кормить. Надо ставить кашу варить. Кашу варить. Котам сразу надо рожки отсыпать. Сейчас они на печке у меня едят, а потом где будут есть? Ричард все у них отбирает кругом. Только где увидит, что это все. Вот такой плохиш. Если раньше они придут, у них всегда все в мисочках есть. Захотели, поели, захотели, потом. А сейчас миски постоянно пустые. Все подметено, вылизано. Так, ну все. Не мешало бы, конечно, мне пойти и Ричарду уже поставить мясо варить. Потому что время идет, бежит. Так, все.